Бубук, да, будем, Лев, сейчас делать? Не облизывай губы, иди сюда ко мне. Иди сюда, не надо коробку. Ну, скажи, сколько у нас сегодня? Что? Ты сегодня с утра считала? У нас сегодня сегодня, годовщина. 9,5, да? 9,5 лет. Да, 9,5 лет со свадьбы. свадьбы и плюс еще 2 года. Да, вот так вот. В довесок. Это уже нам ломает салют. Бабахать салют будем, Лев. Да, сейчас мы будем. Хочешь бабахать салют, Лев? Снимать. Вау! А что ничего не снимается? Ничего не видно у меня. Слушай, у меня что ничего не видно. Лев, ты какая классная! Лев, вот она сверху, иди, смотри! О, блин! Бум! Где? Ух ты! Бубук! Как высоко! Лев, смотри, как круто, да? Лев, как классно, да? Понравилось, Лев? Все, да? Подожди. Все, да? Лев, сейчас будет еще один у нас салют. Слушай, у меня даже нет, не берет, короче, вообще не берет. Ну ладно. Ага. Так, ну что, давайте еще один. Давайте еще один. Чего? Чего у тебя такое? Он говорит, еще один, еще, Чего? говорит, Еще один. один? Да, еще один. Да, снимай там, снимай. Блин, какой клевый, Лев, клевый. Вот так. Вань, вот здесь. Все. Все готово так быстро? Да, 16, это сколько? 20 секунд. Лев, стой, Лев. Лев, а больше нету. Слушай, вот именно поэтому он не говорил, что вот эти, если палки брать, у них больше залпов. Но этот красочнее. Вот у него это больше диаметр. Понравилось? Да. Ну, отлично. Иди, Лев, иди клади сюда. В общем, мне понравилось. Это был наш первый салют. А, нет, у нас был это большой такой. Это называется, вот который у нас был на том видео зимой, называется это фонтан. Ну, я специально такой брал, чтобы он не грохал. Вот. Да, но он же еще маленький был. У нас ребенок был маленький, он не очень это. Он мог испугаться, заплакать. А сейчас он уже большой, он все понимает. Лев, смотри, вот трактор, смотри. Эх, они пашут, смотри, как они классные. Лев, они чистят дорожку, чтобы там люди ходили. А сейчас мы едем, значит, в Кремль. Вот. И мы теперь знаем, что эти палки. Палки прикольнее. Мне палки больше понравились. Это что-то быстро больно. Бабабах. Ну да, не, знаешь, они из этой коробочки, они более частые, более высокие, у них мощность больше, у них, то есть, это диаметр больше, чем вот у этой палки. Ну, мне серьезно первый больше понравилось. Ну да, они, конечно, коротенькие, но если честно, то есть первые вот эти палочки очень даже хорошо. Ну, надо потом на видео будет посмотреть. Да. Смотри, какая штука крутящаяся, Лев. Вон как крутится она. Смотри, как интересно, да? Мама сейчас идет. Вон она там фотографирует, Лев. Нормально, мы сейчас бахнули салюта, и поднялась какая-то вообще метель нереальная просто. Один плюс только в такой погоде, вообще никого нет вокруг. Если, я не знаю, кого-то и найдем, это вот такие же, как и мы. Слушай, мне кажется, я не хочу туда идти. Блин, ну что-то... Слушай, откуда взялась эта метель? Откуда взялась эта метель? Ой, вон тот здание, смотри, как красиво.
Лев, тебе без разницы, да, метель, не метель? Снеговик, Лео. А это собачка. Где письмо у снеговика? Да. А елка? И тут тоже елка, везде елки, да. Лев, а это кто? Это собачка, да? Идем, Лев, уже ветер опять из. Нет, знаешь, в чем эта фишка? Что сейчас без 15:09. Уже и будний день. Мало очень людей, мало людей. Вот. И очень снежно. Мы сюда ехали. Лев отважно пробирается ко всем штукам классно светящимся. Мы сюда ехали, снега не было. Откуда-то эта снежная буря взялась. Лев, это девочка. Девочка играет со снегом. Она лепит снежный, снеговика. Да, шар из снега. Это мультик, Лев. Ты, наверное, смотрел такой мультик. Снеговик-почтовик, Лев, у тебя есть на ноутбуке, смотришь его. Да. Кстати, эта девочка очень похожа, да, и правда похожа. Так это точно, это этот мультик. Конечно, я Это знаю. стопудово, это маленькая. Лев, ты помнишь наш мультик? Снеговик-почтовик, помнишь? Да, снег прям вообще везде летит. Очень такой обильный. Лев, ну что, пойдем туда вон? Идем, сюда у нас. Лев, идем бегом. Ну, прям по земле немножко тут снежок летит. Хорошо, прям красиво. Такие эффекты, прям спецэффекты. Спецэффекты, да, в виде снега. Вот что вы. Ну-ка, вы давайте идите. Вау. Вот, какой снег там, да, Лев? Это, наверное, елочка такая, как бы елочка. Что там, Лев? Ветерок дует небольшой, да? Прыгай в сугроб. Молодец. Тебя закинуть в сугроб? Лев, я уж тебя, наверное, сегодня закидывался, ну давай. Так, все, идемте. Нет, не надо. Мы сейчас еще чуть-чуть пройдемте, идем в машине. Слушай, какая красота. Слушай, Да, вообще елка там какая. Красавчик. Лев, стой! Лев, иди сюда. Стой, я тебя спрошу. Лев, ты замерз? Так, стой, сейчас я тебе это личико вытру, все, иди беги. Да, ну конечно, очень красиво, да? Прям как в снежном царстве каком-то вообще. Ну что, снега столько. Да. Следы, Лев, это следы. твои следы. Ну что? Обнимаемся. Обнимашки. На славу мы ответили наши 9,5 лет. Да. Вообще Вот так классно. давай. Это крутимся. Красота. Да, очень классно. В нос поцеловал. Я не дотянулась. Никого вообще до следов нету, но мело Слушай, а столько. можно вот так лечь, как ангел? Ты прям какой-то прям... Смотри.